Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку дворушник Дмитро Войт. Вітаю, Дмитро! Здравствуйте, Тетяна. Дмитро. Після нашого з вами ефіру, де ви дали прекрасний обряд, люди ще почали цікавитися, що ж таке дворушничество. Дворчество в понятии магии означает работа с высшими и низшими вибрациями. То есть у практики есть позволение и договора с силами работать как с крестьянским Грегором, так же само и его антипод темными силами. А как понять, вот человек людина э, решила заниматься практикой, так? И не может вызначиться, например... Э, Бо який напрямок обрати? От як відчути, що дворучництво – це саме твоє? Мої хороші, я знаю, як втілити ваші новорічні бажання у життя. Це можна зробити за допомогою моєї новорічної свічки, яка стане таким невеличким провідником між вашими бажаннями і тією шаленою потужною енергією, яку люди викидають у простір в новорічну ніч. Заходьте, будь ласка, у мій телеграм-канал і знайдете детально інструкцію, як можна реалізувати, втілити у життя ваші новорічні бажання саме за допомогою моєї новорічної свічки свічки бажань від Тетяни Гай. Е, первостепенно, звісно ж, я буду говорити за себе. Коли я почав допомагати людям і проводити обряди, я завжди всегда... В первую очередь занимался и просматривал дабы человека исцелить с помощью христианской атрибутики с помощью христианских икон псалмов и замолов но после со временем э, начали попадаться люди у которых действительно сложная магическая программа где не всегда может помочь христианский эгрегор и я начал применять черное колдовство. Ведь, как говорится, клин клином вышибает. Таким образом, я начал совмещать две энергии, направляя ее в определенный поток и делая максимальный удар, дабы снести магическую деструктивную программу, таким образом исцелить человека. А, Дмитро, сегодня бы хотелось поговорить про Захист дуже багато людей потребують захисту, звертаються до до майстрів або навіть практикують і ставлять захист для себе, для своєї сім'ї, для будинку. Так сьогодні би хотілося поговорити про захист. Саме дітей. Адже діти ми знаємо такі самі вразливі так От, до якихось негативних впливів. Чи так це насправді і чи дійсно дітям потрібен захист? Чи можливо хто ще зараз в християнському егрегорі і хрестить дитину? То цього достатньо на самом деле очень множество. людей, женщин, отцов и матерей обращаются с такими вопросами. И для них не всегда и совсем понятно, почему у меня ребенок часто болеет, почему у меня ребенок теряет хороший сон, почему мое дитя раздраженное, почему и мой ребенок показывает куда-то в темный угол и боится сам ходить по территории, по квартире и так далее, и так далее. Я говорю, просматривая по картам, я могу установить через, с помощью христианской атрибутики свечей, могу определить, есть ли действительно на ребенке деструктив или же нету. И бывает, попадается, что действительно на ребенке стоит сглаз или даже порча. Возникает вопрос, то да каким же образом и кому же этот ребенок? Мешал, что на нем действительно лягла и есть такая работа. Я вам скажу, что не всегда дитя тому виной. Потому что у отца и у матери с ребенком есть связь. Энергетическая связь это тонкая нить, которая проходит и держит их на расстоянии, или так же самое в близком общении, оказывая магическое влияние как на отца, так и на мать, в первую очередь может получить, конечно же, их сокровенное, так как идет самое слабо защищен, защищен энергетический ребенок. И таким образом они могут поделить это магическое воздействие между всей семьей, так как дети особо восприимчивы к магии, их энергетика довольно слаба, их не семь тел, они не укреплены. И лишь только с возрастом человек встает сильнее, мощнее и менее поддается магическому Неагресивному А, Дмитро. А от як зрозуміти, що на дитині дійсно є негативний магічний вплив? От ми бачимо, наприклад, ті ознаки, які ви сказали на початку випуску, але це ж можуть бути якісь і так звичайні хвороби. Ем, які ознаки того, що варто бити на сполох і шукати майстра? Я вам скажу. На самом деле вариантов тому большое множество. Но вы как родитель, вы сами понимаете, что в ребенке что-то изменилось. Ребенок не такой, как всегда. И самое основное, я укажу, укажу на несколько причин, это, конечно же, его дисбаланс в его поведении, в его психическо-эмоциональном состоянии. Особо я укажу на его сны, на его жалобы после и, и, и дети и стают не только нервными, но они как правило стают боязливыми, начинают бояться темноты, начинают бояться оставаться самим в определенной территории, да или в определенной комнате, начинают быть нервным, плакать, кричать, истерить и так далее и так далее. А, Тогда вы радуетесь звертатися до майстра. Да. Конечно, конечно. Очень важно правильно поставити діагноз, визначити від колдовства. Його максимально безпечно зняти і поставить хорошу защиту, даби раз... в майбутньому не виникало проблем. Ще раз повернуся до питання, як на дитину діє, коли дитина хрещена, чи е, цей захист діє на дитину, чи його умуває недостатньо. E, захист конкретно який ви мієте йдуть? Магічний магічний сам християнський. Тільки християнський, тільки християнський. E, от, тому що багато, я поясню, чому я так запитую, тому що багато батьків вважають, що хрещення захистить їхню дитину від усіх негативних впливів, в тому числі і від магічного негативу. Я вам скажу так, що на самом делі це не так. Якщо хрещение всегда защищало всех людей от деструктивных программ, то в принципе не нужны были бы ведьмы и колдуны, а также самые их обряды очищения. Так как церковь, церкви огромная рость, смотря в какой день хрестился ребенок, кто его хрестил и сам церковь какая какая принадлежность, сколько ей лет и насколько в ней высокий энергетический потенциал, дабы поставить защиту на этого ребенка. Но так как сейчас мы живем в современном мире и большинство из церквей капличек является не такими уж старыми и в основном все молодые, то, конечно же, их энергетический потенциал, к сожалению, низкий. Дмитро, я знаю, що ви підготували сьогодні для наших підписників ритуал на захисту дитини, який може провести, можна, може провести кожен для своєї людини. Зустрічне питання: хто може проводити цей ритуал? Це має бути мама, тато чи якась інша старіша на родини. Даний обряд може проводити любой родитель, Ну, акцентую внимание, звісно же, на мать. Так как этот обряд э, я назвал сон Богородицы и делается с помощью применяя и христианскую икону Богородицы, то э, и само э, по себе говорит, что лучше это будет проводить сама женщина, сама мать ребенка. Так что вы поделитесь саш таким обрядом? Э, хорошо, конечно. Э, данный обряд называется сон Богородицы. В нем будет использоваться конкретно церковная атрибутика. Икона Божией Матери. Желательно, чтобы была небольшая. Я потом расскажу, для чего. Одно домашнее яичко. Я еще раз говорю, домашнее яичко куплено на рынке у бабушки. И три свечи, тоже из церкви, желательно освященные. В этот обряд, чем он интересен? он идет как чистка и сразу защита. То есть вы очищаете своего ребенка и сразу же на него ставите хорошую и крепкую защиту на полгода. Перед обрядом желательно одному из родителей, которые будут выполнять обряд, попаститься. То есть день-два отказаться от мяса, алкоголя и желательно плотских утел. Рано утром на рассвете Подимайте свого рабньо, ділянка це все желательно, опять же, перед завтраком, перед основним прийомом матері. Дмитро, я, я перепрошую, хочу запитати, я дуже перепрошую, тому що це важливо, тому що зараз буде мільйон питань. Е, ікон Божої матері, буває ж багато різних видів, яку саме бажано ікону. Там, где она держит младенца у себя на руках, купленную желательно в церкви и так же само освященную. Ставите на стол икону, возле нее подпалюем первую восковую свечу. Далее блюдо. Блюдо то, из которого не употреблялась пища. То есть оно должно быть новое. Наливаю в нее священную воду. Возле блюда ставим ребенка. Берем яичко, на яичке рисуем три креста и пишем имя ребенка и очищение, выздоровление обязательно. Ему на ручке ложим это яичко. Перед этим обязательно на яичко нужно так же само прикрепить, я сейчас покажу каким образом, восковую свечу. Вот так вот он держит, вот так вот, чтобы каждый видел. Так, я ее потушу, потому что держать явно никто не будет на данный момент, и отец или мать встает сзади ребенка, то есть чтобы была задняя сторона, тимечка, и на тимечка, держа тоже в руке свечу, и на тимечка нужно будет зачитать определенный оговор, который я вам дам, и вы его в конце э, видео обязательно выставите. Данный оговор не является сложным, его можно читать с телефона, или же переписать на листок бумаги. Читаем три раза. Яко святая свеча тает и плавится, яко воск от лица гневища и степлец, так и беда от тебя имя извергнется. И далее продолжаем. Защищаю тебя от всяко бед, от всякой зависти, от колдуна, ведьми вредящей, от урока сотворён, проклятие наведено и так далее, и так далее. То есть оговор полностью там будет написан. После прочтенного оговора три раза еще читаем «Отче наш» три раза. Как прочитали, тушь, свечи обязательно должны догореть. Мы их не тушим. Свечи догорели, так что покупайте, пожалуйста, самые тонкие свечи. У ребенка отрезаем немножко, я сейчас показываю на иконе, э, отрезаем немножко волос, прикрепляем к иконе и свечечкой по часовой стрелке закапываем. Далее эту икону э, ложим в белую ткань и подкрывать ребенку, то есть мы сделали чистку, мы сделали оберег. Что же делать с яичком и остальными свечами, недогарками и священной водой? То есть после того, как все это прочитано, прикреплено волосы закапаны, ребенку нужно сделать умовение. Три раза он должен уметь умыться. Эту воду мы не выливаем куда попало, а берем баночку. В баночку раз, выливаем воду, разбиваем яичко, туда все со шкармупой вместе с свечами, с огарками влаживаем. Идем к любому молодому дереву, желательно это должен быть сквер, парк, ну, чтобы меньше вас видели. С собой прихватите, пожалуйста, молоко, желательно домашнее, и круглый нерезанный хлеб. Подошевши э, к дереву, с баночки это все выливаем, баночку выкинем на мусор, хлеб в середине вырываем мякиш и наливаем туда молоко. Весь мусор с собой забираем. Это, вам будет, это будет благодарность силам природе за данное колдовство, за данный оберег. Колдовство абсолютно безопасное и имеет хороший и довольно длительный результат. Но, как и все в нашей жизни, имеет свой срок. Я его советую подновлять каждые полгода колдуйте безопасно колдуйте во благо Дмитро Ну дуже же такие знаете якийсь чистый наполненный ритуал Так, от, знаєте, така ж енергія піднімається, коли от ви розповідаєте про нього, і отож до, до мураха. Це завжди означає, що це істина, що це дійсно допомагає. Зараз на екрані з'явиться оговір, який потрібно начитувати тричі. Тож будьте уважними, не вимикайте відео раніше часу. Якщо ж ви хочете звернутися, щоб поставити захист собі чи своїй дитині до Дмитра Войта. Контакти майстра будуть також в описі цього відео. Дмитро, дякую вам величезне. Надіюся, будете знаходити для нас і надалі час, щоб ділитися такими ритуалами. Я б назвала, знаєте, таку цю рубрику Магія в домашніх умовах Дмитра Войта. Тому що не завжди людина може звернутися до практика. не завжди людина має кошти звернутися до практика. а захисту потребують всі. А хто як не мати. может защитить свою дитину как найкраще. Думаю, вы со мной согласитесь. Данный обряд относится к деревенскому колдовству. Он абсолютно безопасен. Наши предки, прабабушки, бабушки выполняли данный обряд со своими детьми, со своими внуками и дает отличный и хороший результат. Всего вам доброго. Всех вам благ. Дякую вам, Дмитро. Не прощаємося, а кажу до зустрічі в особистому блозі Тетяни Агай.